Да поставь его Да на. держи. Слушай, я буду держать, когда ты будешь курить. Так, это. Открыть и купить нажал. Это дома на космонавтов. Между домами вообще метель. Полная попа. Это наш новый универсам. К нему даже дорожек нету. Вот как метет в Одессе на черемушках. Люди все в Тавр идут, отовариваются, чтобы не умереть с голоду.